Завершается 3 мая. Природа нас все никак не может приучить, что если в апреле гоняешь в кальсонах, то скорее всего в марте придут заморозки. Сегодня ночью обещают до -3. Так совпало, что я на поле жгу старое сено, которое уже нельзя использовать, ну и доски, на которых оно лежало. Красиво, да? Эх, если бы дымок в ту сторону, в сторону дома, а там цвет абрикоса, вишни, яблони, виноград. Все, конечно, пытались укрыть, но завтрашнее утро покажет, насколько успешно. А у вас заморозки есть?